Псалом, дорогие жители планеты Земля, мы продолжаем наши серии проповеди, беседы на Книгу Псалмов, и вот сегодня в очередности у нас Псалом 34, где Давид взывает к Богу в молитве своей о помощи, потому что видит, как кругом восстают на него внутри семейства и снаружи. Значит, как в Израиле, так и вне Израиля языческие, и все враги кругом, и главный брак, который является для человека, яцегора, которая именно и победила его Давида, где именно похоть взяла власть над ним, несмотря, что это был человек, муж Божий, пророк Божий семикратно, молился в день, день и ночь, Тору изучал и однажды упал, совершил грех прелюбодеяния. И вот он осознал, что именно яцегора зло и начало это есть главный враг и просит умоляет Бога о помощи, чтобы Господь дал ему силу победить этих врагов эти силы зла, которые хотят именно причинить вред душе его. И тогда, когда именно Господь поможет ему, даст ему этой силы, чтобы противостоять именно врагам, победить, распять плоть со страстями и похотями, тогда он говорит, буду проповедовать и славить тебя всякий день. Мы видим, что сегодня Слово Божье, оно проповедуется, как в иудаизме, в христианстве, в исламе. Возносится также хваление единому Богу, но здесь Давид говорит о проповеди, что несмотря что проповедь, она провозглашается сегодня, но Давид говорит, буду проповедовать о тебе каждый день, кармане Элди Крабелекладен, Рабалалди И сегодня Господь даровал эту возможность нам бесплатно интернет, где мы можем донести наши проповеди до всех концов земли на этой планете живущим людям. Поэтому одно из этих высказываний этого псалма побуждает и нас взойти в восхождение нашей души на эту духовную ступень, чтобы мы проповедовали Слово Божье и проповедовали не только в Саббат, как об этом говорится в Деянии 15.21. Закон Моисея читается и проповедуется каждую субботу. Итак, Тор Господне Слово Божье проповедуется каждую субботу. Но однако Давид говорит, я буду проповедовать именно каждый день. И это очень важно и сегодня для нас, чтобы и мы достигли в последнее время особенно этого достижения, которое достигал Давид и проповедовал о Боге каждый день. чтобы мы проповедовали, как Рабишаль пишет своему ученику Тимофею по вере, проповедуй Слово Божье, настой вовремя и не вовремя, обличай, запрещай, увещевай со всяким долготерпением. Итак, Проповедуй Слово Божье каждый день, к этому призывает нас книга Псалмов. Аминь.